Не задерживайся, проходи мимо, пролистывай. Здесь нет ничего интересного. Я не буду рассказывать тебе о своих косяках. Я не буду жаловаться на недовольных клиентов. Я не буду объяснять, как это сделано, и даже не буду просить тебя подписаться или поставить лайк. И еще я даже не скажу, что мне будет приятно, если ты задержишься на пару секунд. Делай, что хочешь. Я просто покажу тебе результат моей вчерашней заливки. И если ты до сих пор еще здесь, ты мой герой. Можешь оставить свое мнение о моем результате.